уже пять лет наш фестиваль – это территория радостных встреч. Что удивительно, что в сербском языке слово «встреча» звучит как слово «радость». Мы познаем тайну жизни, общения, радостного общения и встречи лицом к лицу. Антоний Великий говорил, видевший лице брата, видел Господа, именно любовь Господа делющая любовь Божией Матери благословляет и осеняет наш фестиваль. Апостол Павел писал, если я имею дар пророчества, если я знаю все тайны, но любви не имею, я ничто. И на таких фестивалях мы приумножаем дар любви, множим радость встреч. Именно об этом, о любви о дружбе, о единстве мы уже поем две тысячи лет. И именно об этом наша песня ⁇ Сизари.